Всем привет! В очередной раз я у себя на стройке. Приехали сегодня с Ромой. Вот, сегодня довольно теплый день, солнышко и тем самым большое количество оводов. Оводов, слепни, кто как их называет. Там еще какие-то есть названия. Сейчас разбираемся, обустраиваемся. В избе уже вот такое количество гнуса, комары вперемешку вот с такими монстрами. И не знаю, как от них избавляться. Задымил уже спиральки, остатки. Рома снял фотоловушку. Сейчас будем смотреть, что попалось. Ну и продолжать строить крыльцо. В прошлый раз я отсюда пришлось внезапно уехать, так как были сомнительные посетители на той стороне берега и шуметь неохота было. Вот. Ну и в принципе уже было под вечер, работы я сделал много, пришлось покинуть это место, чтобы не привлекать внимания. И как раз на выезде попался мне УАЗик, возможно, они и были. Так, ну что, в принципе, разложил, что мне нужно. Вот так вот будет очертание. Нужно еще бревнышко в ту сторону. И здесь будет перемычки. Вот, ну и в принципе вот так вот. Вот сюда бревно я нашел. Осталось, наверное, туда вставить. Ну, посмотрим, может, туда я не буду, неохота туда ставить. Вот сейчас опять проехали несколько мотоциклов, я думаю. Рома ушел в ту сторону, к реке, возможно, он их увидит. Вот, переставлять фотоловушку.
Отсюда еще слышен звук. Там получается несколько бродов будет. Но это мотоцикл точно. Отправились проверить фотоловушку. Ну и, наверное, я ее заберу, переставлю, так как место, где она стоит, сильно заросло. Ну и плохо просматривается. Вот это не пойму, что светится, бля. Ночь. Луна. Вот это что ли, иголки от неба Может быть. Какой-то камер ночью. На ты плаву-то нажми. Где-то упало. Сверху. Сегодня по запарке немного не совсем собрался. Вот забыл свою пилу аккумуляторную. Опять кукуют кукушки. У них куковальня продолжается. Вот. Ну что делать? Будем пилить вручную. Ну хотя, возможно, она мне сегодня и не пригодится, пока соберу каркас. Но подпилить, может быть, в следующий раз получится. Что-то уже вырисовывается, уже можно прикинуть примерный контур, как оно будет. Довольно высоко мне получается бревно. Вот по грудь практически. Это вот угол будет. Вот так вот сделал перемычку, на нее будут ложиться доски. Естественно, будут ложиться на эту доски. Сначала думал запилиться
в бревнах, но так как ножовка ручная, это все будет долго. Вот, и на фоне вот этих жужжащих всяких гадов не очень охота. Потом я сделаю подпорки. И думаю, нормально. Плюс я хочу на скобу еще пробить хотя бы по одной скобе на столб. Вот сверху это все временное. Это чтобы понять, где будет уровень, верхний уровень, так как он будет тоже скошен, и надо будет заводить крышу под основную крышу. Ну вот как-то так. В принципе, можно было основную подлиннее сделать, и ничего не надо было мудрить. Ну да ладно, что, сделаем по-другому. Пошел это вещание. Посмотри с краю вообще уровень бревна. Ну, сильно вот этой жердины. Сильно его? Тут не скажешь, потому что земля. Не, визуально по избе что. По избе надо чуть-чуть вниз. Даже еще, наверное. А? Еще, наверное. Примерно, но она будет это. У тебя так ровно? Нет. Я. Ну она сейчас стала выше. Это. Ну, почти.
Ну чё, как-то вот так получается. Все столбы стоят на месте. Вот здесь большой проем. Не стал делать столб, но придется делать 2 подпорки. И естественно там тоже придется сделать еще 2 подпорочки. Ну а так все отлично. Так, притащил вот 2 жердинки. Одна такая, одна вот такая. Эти пойдут наверх. Померил уровень крыши. Уровень крыши будет как раз на ступеньку ниже основной крыши. Вот. В принципе, ничего страшного, он закроет здесь нижнюю часть. Ну, все равно будет какой-то рельеф. Ну, а этот край будем уже кумекать по-другому. Скорее всего, будет здесь какой-то скос. Посмотрим, придумаем что-нибудь. Спустился к воде. Поставил фотоловушку в одном месте попробовать. И вот тащу такое полубревно. В том году его отломало. И оно раскололось на 2 части. Но надобности не было. Я его не забрал. А сейчас пойдет на какое-то декорирование.
Дождь пошел. Сегодня обещали дожди, но вот пока что нету. Маленький только начал крапать только что. Очередной мой выезд. Продолжаю строительство крыльца, террасы, кто как назовет. И сегодня я приехал на новом транспорте. Вот на таком мопеде. Да, конечно, после квадрика очень сложно. По лесу на нем пробираться очень неудобно. Неудобно, тяжело, мышцы все устают. Вот, постоянно под напряжением ты его пытаешься удержать. Конечно, когда приобретался, другие были представления. Думал, все, везде сейчас проеду, проскочу. Но реальность оказалась совсем другой. Вот, но я думаю, из-за того, что он легкий, вот, резина у него немного не соответствует его характеристикам. И, скорее всего, из-за нее все эти проблемы. Дорогу очень тяжело держит, даже по грунтовке. Вот, особенно если идет грунтовая и отсыпана щебнем. Очень тяжело ехать, виляет. Конечно, после квадрика на такой пересесть. Ну, что теперь делать? Транспорт есть. Квадрик я никуда не делал, он у меня остался для определенных целей. Ну а на этом то, что не нужны никакие регистрации, никакие документы, практически можно ездить хоть где. Сейчас пришел вот эта баночка. В прошлый раз наловили туда оводов. Из глупости я ее, в общем, открыл прямо в избушке. Аромат не передать. Сейчас вынес сюда подальше. Вот, наверное, я ее засыплю опилками и оставлю на какое-то время открытыми. Ну а потом, естественно, надо будет закрыть. И тем самым, может быть, у нас будет много наживки. Очень много оводов. Они лежат везде, на полу, на столе. Запустил вот такую дымовушку. Дымит вообще отменно. Поставил просто две обычные картриджи. В принципе, они по размерам как родные. Вот, и комаров практически уже нету. Вот, ну а что здесь произошло? Оводов очень много. Все умирали почему-то. Возможно, после того, как мы их пытались дымить здесь, травить, они какое-то время полетали и все попадали. Так, в прошлый раз я подготовил вот такие ямки. И сейчас я займусь столбами. То есть сюда еще сделаю дополнительные опоры. Ну и также надо будет верхние перемычки поставить под крышу.
Давно не хватало вот так вот посидеть у костра. У нас со вчерашнего дня снят особо пожарный режим, и разведение огня открытого разрешено. Ну, естественно, меры пожаробезопасности должен соблюдать каждый, чтобы леса у нас не горели. Смотрите, друзья, а я думал, горох мой съели. Вот он. И вот. И там я вижу тоже пророс. Классно. Ну чё, горох пророс. Это даже хорошо. Вот, сейчас надо... Он там в некоторых местах уже цветет. И, наверное, я сделаю какие-нибудь палочки, чтобы он за них цеплялся, по земле не полз, не гнил. Ну, а на палочках, как раньше делали в садах, вот, крест-накрест их втыкаешь, и все, и он будет нормально подниматься по ним. Ну чё, покрыл мастикой мои подгоненные пенечки. Сейчас буду устанавливать их на место. Костерчик у меня горит. Пытаюсь сжечь в округе какой-то мусор. Закинул вот березовая полежка, который в балагане там уже второй год хранятся. Они высохли, уже некуда. Но у них дерева практически нет, трухля. Ну, вроде что-то горит, но не очень. Сегодня в таком лайт режиме. Посиделки у костра, блин, давно этого не хватало в лесу. Погода отличная, просто светит солнышко. Когда сюда собирался, даже была мысль не ехать, потому что обещали дожди сильные. И уже подъезжая, поднимался сильный ветер, была мерзкая такая холодная погода. До последнего хотелось развернуться. Но вот сейчас сижу, кайфую. Особо в работу я так не ударяюсь. Так что извиняйте меня
За день-два я не могу построить избушку, так как строю ее для души. Строю по мере возможности, потихоньку. Вот, и стараюсь тем самым отдохнуть. Сюда ездию не только для стройки, а в большей мере для отдыха душой, посидеть в лесу. И вот костра очень не хватало. Сейчас вот так вот сижу, кайфую. Сейчас, наверное, буду готовить. Ну, по крайней мере, поставлю на готовку, пусть оно готовится. У меня замороженные колбаски. Вот, и хочу их завернуть в фольгу и просто над костром на решетку положить, и пусть они потихоньку готовятся, размораживаются. Фольга даст такую защиту, чтобы не подгорело. Ну и сделает функцию духовки. Я думаю, должно получиться отлично.
что, как думаете, изготовилось? Нет? Аромат стоит неплохой. О, смотрите, он надулся. Я думаю, будет как на пару. Подбросил мелких веток. Вон там с елочек ободрал, которые высохшие ветки. Это нисколько не вредит деревьям, а наоборот, ветки поражены грибком. Вот, и стволы теперь чистые. Вот смотрите, тут также обдирали года 2 назад. Ну, когда начинали стройку, пусть год назад. Или 2. 2 года получается почти. Вот, и ствол прекрасно себя чувствует. Красивый. Все, я думаю, мое блюдо сготовилось. Чуть-чуть. Уже костер практически весь прогорел. Затухать начал. Веточки подбросил. Сейчас подогрею, так сказать, блюдо. Надеюсь, не сожгу. Заколотил одну лагу верхнюю, на которую будут ложиться лаги с крыши, точнее стропила. Возможно, что-то где-то криво все равно получается, хоть и есть в наличии уровень, но подгонять кривое, делать из него ровно, я думаю, нету смысла. Вот, делаю по мере возможностей, как получается. Вот, конечно, где-то стараюсь, чтобы было более ровно смотрелось, где-то по уровню смотрелось. В общем, все по ходу событий. Вот сейчас смотрю, немного крыша почему-то не совсем совпадает с основной крышей. Наклон, видать, чуть другой. Ну да ладно, делаем как есть. В балагане поужинать, так как там, во-первых, еще со светом не налажено, темно и много трупов. Надо убираться. Ну да ладно, скрываем. Аромат, конечно, потрясающий. Что там получилось? Да, такой шматок, конечно, одного мне не осилить. Придется забирать домой. Хотел чайник поставить, но тут воды очень мало. И в такую жару решил воду оставить и попить так. В общем, вот такой вот у меня колбаски получились. Не знаю, как я их домой повезу. Всем, друзья, приятного аппетита. Я буду наслаждаться вот таким вечером. Уже вечер. Удивительно, точнее не удивительно, что я практически ничего не успел. Много времени ушло, чтобы подготовить лаги, зашкурить их,
ободрать кору. Но ужин вот такой потрясающий. Тем более в таком месте. Комаров здесь сейчас нету. Не знаю. Либо это помогает, либо они еще не нашли это место. Но все классно. Ладно, кушаем. Ну ничего, вкусно. Колбаски вкусные. Конечно, бы еще хлеба. Или какой-нибудь гарнирчик. И вообще было замечательно. Ну вот так вот бросил несколько стропилин, сколько было под рукой. Также вот сделал поперечину, на которую будет ложиться. Сначала думал, просто буду прибивать, но очень неудобно. А вот так их закинул просто, и все, и не надо ничего мучиться. Вот где-то просто получается широко доска идет. И вот эти места пробить было бы очень сложно. Ну а так вообще без проблем. Ну и нагрузка лучше распределиться. Ну и в принципе все на сегодня. Работы сделал неплохо. Много лазения, вот это вот на высоте, плюс подготовка, затирка, вон сколько коры ободрал. Мопедка уже готова
к выезду. Все загружено, запаковано. Ну и на этом фоне, друзья, буду заканчивать эту серию. Я считаю, работа сделана хорошо. Не часто сюда получается выехать. Бывает через неделю только. Когда через 2, так как идет и в городе стройка. Но здесь будем потихоньку делать. Постараюсь до зимы полностью запечататься. Будут двери, будет печка. И чтобы зимой уже спокойно заниматься внутренними отделками. Ну а сейчас делаем крыльцо, терраску, чтобы было где отдохнуть, было где посидеть в вечернее время, попить кофейку. Ну и также утро встретить с чашечкой кофе на террасе. Я думаю, будет классно. Всем, друзья, спасибо, кто смотрит до конца, кто пишет комментарии. Обязательно пишите свои комментарии. Пожелания, идеи какие-то, что поснимать. Охота, конечно, на рыбалку, охота в какие-то походы, но не всегда позволяет время. К сожалению, пока так. Будет готова изба, будет больше выездов. Сейчас различная техника имеется, то есть различные маршруты, куда можно добраться. Будем что-нибудь придумывать. YouTube я не забрасываю, Дзен тоже я не забрасываю. Ролики будут выходить и там, и там. Пока есть возможность, пока один человек хотя бы смотрит, я буду публиковать. Всем, друзья, спасибо. Здоровья, мира над головой. И до новых встреч. Всем пока.